Здравствуйте, с вами журналист Олег Желнин. Телепрограмма «Точка взаимодействия» с января месяца этого года ведет передачи о проблемах садоводов Якутии. Поздравляю членов садоводческого некоммерческого товарищества «Сатал». Они отстояли свои права в Верховном суде Республики Саха-Якутия. Все началось с того, что в 2023 году после утверждения генерального плана города Якутска мы подавали заявление в окружную администрацию города Якутска, чтобы перевели правила землепользования в соответствии с утвержденным генеральным планом. Мы участвовали в заседании Якутской городской думы именно в работе комиссии. Да? Это когда было? В сентябре 2024 года. И в сентябре 2024 года комиссия под руководством депутата Ильина протокольное поручение дали окружной администрации, чтобы они внесли изменения в правила землепользования. Такое же представление есть от октября месяца от прокуратуры Республики Саха-Якутия. Вот все органы вроде бы, и представительный орган города Якутска, и надзорный орган, да, говорят о том, что надо приводить в порядок. Ну, на что мы получали отказы, и мы, получается, вынуждены были обратиться в суд Верховный о том, что наши земли, они не являются землями сельхозназначения, они являются землями садоводческих товариществ с правом возведения капитальных строений. Иск был от садоводческого некоммерческого товарищества «Сатал» о признании незаконным правил землепользования, поскольку они не отвечают генеральному плану города Якутска. К иску «Сатал» присоединились 44 еще собственников, членов садоводческого некоммерческого товарищества «Сатал». И были привлечены к этому делу свыше 800 человек в качестве заинтересованных лиц, да, потому что это все члены садоводческого некоммерческого товарищества «Сатал». Они пользуются земельными участками на законных основаниях. Вот когда-то им выделялись эти земельные участки, и исходя из этого они были привлечены в качестве заинтересованных лиц. Вот это освоение таких так называемых проблемных кварталов 9, молодежного, 10 и 11. Основная масса это вот 15-16 годы. Да? До 19 года у нас существовал закон 66 по садоводческим товариществам. И там конкретно говорилось о том, что орган местного самоуправления должна была учитывать потребность, в данном случае садоводческого товарищества, сколько земельных участков нужно. Да? Для этого списки собирались. И списки они должны были быть предоставлены органу местного самоуправления. То есть говорит о том, что эти земли не были выделены именно членам садоводческого некоммерческого товарищества, не приходится, поскольку эти списки у них есть. Члены СНТ получили эти земельные участки от СНТ. Но СНТ, в свою очередь, получает, да, обращается в окружную администрацию с учетом своих потребностей, сколько у них членов. Исходя из этой потребности им выделяется земельный участок. Речь об этом. Говорит о том, что мы не знали, сколько там членов будет, или каким-то образом вот эти земельные участки перепродавались не членам или что-то, не приходится, потому что список членов, потребностей конкретно в количественном составе, он уже, даже и по именном составе, он уже был предоставлен ранее, в соответствии с законом 66-м. Почему появилась причина, необходимость подать иск? Первая причина – это в отношении членов СНТ стали поступать исковые заявления от окружной администрации об освобождении самовольно занятых земельных участков. Это первая причина. Вторая причина – это люди не могли реализовать свое право на ведение садоводства в связи с тем, что окружная администрация с 23 года, с ноября 23 года, никак не может привести свои правила землепользования в соответствии, опять же, со своим же генеральным планом. А от СНТ «Сатал» трижды было обращение о том, чтобы привели соответствие. Но они по тем или иным причинам, несущественным, насколько я понимаю, не были удовлетворены. Любая земля вообще подразумевает то, что есть так называемый вид разрешенного использования. Вид разрешенного использования определяет Якутская городская дума. Это устанавливает
руководствоваться правилами землепользования. И правила землепользования в отношении этих земельных участков, смотрите, 2015 года они вообще были ИЖС, в 2018 году их обратно перевели в сельхозземлю, но в 2023 году изменили генеральный план, это как бы первичный документ, и все правила землепользования должны соответствовать генеральному плану. Вот чего не было сделано. Вот основные две причины, которые вынудили истцов, в том числе и собственников вот этих земельных участков, обратиться в суд иском. Функциональная зона, вообще определена по генеральному плану, это именно зона садоводческих товариществ, огороднических садоводческих товариществ. По видам разрешенного использования, там конкретно, да, есть классификатор. В соответствии с этим классификатором должны были быть установлены правила. И правила это должны были установить зону С2А, да, введение садоводства и огородничества. Генеральному плану только соответствует вот этот вид разрешенного использования, существующего. А у нас сегодня, что мы оспорили? То, что сегодня зона С1, зона сельхозназначения. Мы же оспорили правила землепользования, это нормативно-правовой акт, принятый Якутской городской думой. В встрече Евгений Николаевич, он же сказал, что наши члены могут узаконить свои права на свои земли только в судебном порядке. Начались, думали, пробные иски сначала пойдут, а потом пробные иски мы выиграли, но этого было недостаточно, получается. Теперь мы уже на уровне Верховного суда Республики Саха-Якутия. Кстати, у нас же еще есть прецедент. Мы от 10-го квартала, еще 2 решения у нас положительные есть. Апелляционная, кассационная инстанции, они оставили в силе решение Верховного суда по аналогичному делу. Тоже член СНТ Сатал. Окружная администрация обжаловала же решение Верховного суда. Вышестоящие они оставили в силе в Новосибирске и во Владивостоке. Согласно правилам представительного органа столицы Якутии, Якутской городской думы, для того, чтобы изменить правила землепользования, нужно представление окружной администрации города Якутска. Я обращаюсь к депутатам Якутской городской думы. Не пора ли проявить депутатскую сознательность и стать на защиту интересов горожан и, в частности, садоводов Якутска? А кто был ответчиком? По данному делу, в связи с тем, что это нормативно-правовой акт, это закон, который действует на территории городского округа города Якутск, принявшим органом является Якутская городская дума, ответчиком признали и призвали к ответу Якутскую городскую думу. И окружная администрация была привлечена в качестве заинтересованного лица по данному делу. При этом нужно отметить то, что прокурор по итогам исследования всех доказательств, всех наших доводов, он встал в защиту, в данном случае, истцов, да, и признал то, что действительно эти правила землепользования должны быть признаны незаконными. И судебное решение состоялось также в пользу истцов, то есть в пользу СНТ Сатал и их членов. Судебное заседание было 29 апреля, и судом вынесено решение о том, что да, действительно это правило не соответствует генеральному плану, и поэтому признаны незаконными. Наконец-то вышло решение Верховного суда Республики Саха-Якутия. Жители Сатал, они никакие не нарушители закона, они не самозахватчики. Это действительно земли для садоводческих товариществ, где можно строить дома, дачи, проживать, прописываться. То есть то, что раньше мэрия направляла иски о сносе, о самовольном строении, они сейчас будут, суд вынесет решение об отказе в удовлетворении тех исков. Но сейчас надо, чтобы окружная администрация в срочном порядке передала документы в Якутскую городскую думу, чтобы депутаты на внеочередной сессии приняли соответствующий нормативный правовой акт о внесении изменений в правила землепользования города Якутска. У нас сейчас у жителей очень много планов на будущее. Мы и дороги делаем, мы будем участвовать в различных программах, мы будем участвовать в программе поддержки местных инициатив. Возможно, мы даже организуем территориальное общественное самоуправление. У нас жители, они
сплотились. И сейчас они вот, ну вот вы увидите, какой Сатал станет скоро. Мы и с долгами расплатимся, мы вообще там, у нас и дороги будут, и все будет у нас. И хочу сказать, что когда мы едины, мы непобедимы. Мы можем все. Судебно состоялась, тоже позицию истцов как бы подтвердила. И нету смысла, наверное, оттягивать, потому что у нас короткое лето. Люди как раз хотят сейчас застраиваться, подготовиться к зиме опять же. Но хотелось бы, чтобы рассмотрели это, не дожидаясь, когда вступит в законную силу. Вот этот тянуть резину уже нет смысла, потому что рано или поздно все равно вот это решение будет исполнено. А тянуть резину получается только в ущерб интересам жителей. И я обращаюсь к окружной администрации города Якутска, представительному органу власти столицы, Якутской городской думе, к депутатам. Не пора ли навести здесь порядок и не ждать вступления в силу решения Верховного суда Республики Саха-Якутия? С вами был Олег Жаунин. До скорой встречи!